Всем привет! Сегодня у нас на обзоре Uni RC10, новый пульт от компании SIY, продолжение ее линейки Uni RC. Была теперь уже младшая модель Uni RC7, Uni RC7 Pro у меня на обзоре. И вот в 2025 году в конце они выпустили более продвинутую профессиональную модель. И в этом обзоре мы сейчас посмотрим, что же у них получилось. И, конечно, сравним с Uni RC7 Pro. Итак, Uni RC10 Pro — это вот такой вот тяжелый крупный чемоданчик. Кейс сделан из такого вот вспененного пластика, ну, наподобие тех, с которых делают самолеты, планеры самолетов, да. Ранее кейсы были всегда из ткани, а сейчас вот такое вот решение. Ну, в принципе, неплохо, потому что сам кейс очень легкий, и там наверняка этот Uni RC10 лежит очень плотно. И теперь давайте откроем такие пластиковые защелки и посмотрим на него. Вот такой он огромный. Это самый большой и крупный пульт, который у меня, наверное, был за все время. И перед вами теперь вся комплектация, что у нас здесь есть. Конечно же, мощный блок, зарядное устройство на 65 Вт под китайскую вилку, поэтому приобретите заранее переходник. Здесь у него один выход Type-C. Далее вот такая вот коробка. Думаю, здесь какое-то крепление. Да, вот такой вот ремешок. Позже мы посмотрим, как он крепится к пульту и как функционирует. Далее вот такая коробка дополнительная еще. И здесь, наверное, антенны. Так, смотрим. Ага. Провод питания для юнита. Еще дополнительное питание для воздушного юнита. Дополнительные провода для телеметрии. Кабель Type-C, Type-C для зарядки. Еще стандартный сетевой Ethernet кабель. Вот такой вот переходник USB-A на USB-C. Так, и антенны. Смотрим их количество. Их должно быть 6 штук. Смотрите, они здесь теперь маркированы. Это вот на 5 ГГц. Еще одна на 5 ГГц. Это для юнита. И по 2 антенны. Ну, здесь маркировка указана 2,4 ГГц. На самом деле они не совсем 2,4. Ну и давайте достанем сам пульт. Очень тяжелый. Просто очень массивный. 2,5 килограмма, к слову, он весит. Так, сейчас давайте пульт отложим и посмотрим, что там еще есть внутри. И внутри еще спрятан воздушный юнит, воздушный блок. Вот так он выглядит. Очень похож на блок для Uni RC7. Позже мы с ним подробно познакомимся. Больше ничего здесь нет. Вот такой кейс. Очень легкий, кстати. И я думаю, будет достаточно прочно. А теперь давайте поближе познакомимся с самим пультом. И сейчас я накручу сюда антенны, чтобы он уже был в боевом таком положении, состоянии, и мы могли его сравнить подробно с Uni RC7 Pro. Так, вот у меня Uni RC7 Pro, и вы можете сейчас наглядно видеть разницу в размерах. Здесь 7 дюймов, а здесь целых 10 дюймов экран. Разница в весе также примерно 1 килограмм в пользу Uni RC10 Pro. А теперь давайте повнимательнее познакомимся с органами управления и сравним их с Uni RC7 Pro. Стики стандартные здесь, такие же, как и в Uni RC7 Pro. Тактильно они ничем не отличаются, хотя можно заметить небольшую разницу на стиках. В центре у Uni RC10 здесь есть такая точка. Возможно, все-таки чуть-чуть стики они меняли. Что касается джойстика, вот таких вот мини-джойстиков, у Uni RC10 их теперь 2, и они прям значительно улучшили вообще конструкцию этого джойстика. Во-первых, если вы присмотритесь, то Uni RC7 этот джойстик работал просто как сдвиг, а здесь он уже непосредственно отклоняется в стороны, так же как и обычный стик. По сути, это полноценный мини-стик, но, кстати, еще с дополнительным функционалом. Он еще поддерживает функцию нажатия. Здесь этот джойстик этого не поддерживает. Далее переходим к кнопкам R1, R2. Здесь их 6. R1, R2, R3 и L1, L2, L3. Так же, как и в Uni RC7, но функцию они теперь выполняют немножко другую. Если в Uni RC7 эти кнопки были вспомогательными для какого-то функционала дополнительного,
то в UniRC 10 эти кнопки теперь у нас отвечают за полетные режимы, потому что кнопки M1, M2, M3, M4, M5, M6 убрали. Не могу сказать, что это плохое решение, в целом эти кнопки всегда под рукой, и возможно даже к ним более удобно тянуться, чем к M4, допустим, или M3 на UniRC 7. Также изменения здесь коснулись кнопки включения. Для более равномерного, скажем так, расположения органов управления экран здесь до самого низа, и кнопку переместили в правую часть, а слева добавили еще одну кнопку. На ней нарисована пиктограмма возврата домой, но на самом деле это просто обычный Momentary button. Можно также ее и с фиксацией назначить в приложении управления, да, которая по сути выполняет тот же функционал, что и кнопка L1, L2, R2 на UniRC 7 Pro. Что касается тактильности, кнопки на UniRC 10 нажимаются немножечко мягче. Вот вы можете даже по звуку их слышать. Это UniRC 10, UniRC 7. В целом и там приятно. Теперь, что касается верхней панели, на UniRC 7 Pro здесь ничего нет, а в UniRC 10 разместили по два трехпозиционных тумблера классических. Мне вообще такие тумблеры не очень нравятся, а в UniRC 10 мне еще показалось, что они не очень хорошего исполнения. Обратите внимание, что они, шатаются, да, потому что они люфтят даже просто от прикосновения, как будто там не жестко что-то закреплено, то есть люфтит сама основа, плюс немножечко люфтит сам штырек, и вот это переключение, оно как бы, не очень такое четкое получается. Мне казалось, что в МК-32 эти тумблеры почетче работают. Что касается крутилки, то здесь никаких проблем. Центр выражен хорошо, четко, и сама крутилка плавно вращается. Теперь давайте обратимся к торцу. Удобно, что этот пульт стоит на нижней части без каких-либо проблем. UniRC 7 Pro так не может. Торец у нас в целом абсолютно одинаковый. Здесь вот такие вот трехпозиционные тумблеры, которые мне уже нравятся гораздо больше, чем эти. И в UniRC 10 они их оставили абсолютно идентичными. Вот эти переключатели одинаковые, приятные, хорошие. Кнопки дополнительные с торца наконец-то подписали. По-моему, в UniRC 7 Pro последние партии тоже идут с подписанными кнопками. Здесь они сразу тоже идут подписанные. Мне показалось, что здесь чуть лучше тактильный отклик у этих торцевых кнопок, нежели у UniRC 7 Pro. Но это на самом деле просто мелкие замечания. Лучше стало. Что касается энкодера, то здесь визуально он немножечко другой, но тактильно, в общем-то, все то же самое. Ничего плохого сказать не могу. И последняя кнопка под указательным пальцем, она в принципе одинаковая, что на десятке, что на UniRC 7 Pro. Если подытожить, по органам управления в UniRC 10 добавили еще один джойстик, добавили два тумблера с крутилкой, но немножечко порезали вот такие вот кнопки, да. Но в целом поработали, сделали поприятнее, большинство органов управления стало получше тактильно нажиматься. Теперь давайте перейдем к интерфейсам. На нижней стороне этого пульта есть разъем для сим-карты, карты памяти, разъем Type-C и разъем для наушников. Сами заглушки выполнены теперь по-другому. Они здесь не резиновые, а какой-то такой гибкий пластик. И в целом гораздо удобнее их потом закрывать, нежели у UniRC 7. Там с этим была небольшая такая проблема. По набору разъемов, то есть добавили здесь разъем для наушников. А вот на верхней панели у нас тоже изменения. Помимо USB-A, HDMI и LAN порта, дополнительно еще добавили дата-порт. Видимо, здесь обычный UART, по которому вы можете вывести отдельно MAV-Link. И, кстати, у нас LAN-порт стал полноценный RJ45, не нужно никаких переходников, просто втыкаете большой такой сетевой кабель, что, в общем-то, для такой наземной станции управления то, что нужно. И в задней части мы видим отсек для батареи, он такой же, как и в UniRC 7 Pro, но с особенностью, позже вам покажу. Есть ручка для переноски и вот такая вот здоровая, массивная дополнительная ручка для того, чтобы пульт можно было в любом удобном положении, так сказать, поставить. Она мне не очень понравилась тем, что очень вот это жесткое происходит
переключение ее. Но с другой стороны, это хорошо, что она такая крепкая, она легко выдержит вес этого пульта. Здесь у нас, кстати, разъем на штатив, и предполагается, что пользователь сможет этот пульт на штатив прямо вот так вот и прикрутить вот за эту нижнюю часть. Но учитывайте, что все-таки 2,5 килограмма ваш штатив должен выдержать. Такая вот ручка, она двоякое впечатление у меня оставила. Вроде бы удобная, но вот ее вот переключать, передвигать очень сложно. Что ж, давайте теперь включим UniRC 10 Pro и посмотрим уже внутри более детально на характеристики. Включается она абсолютно так же, как и UniRC 7 Pro. И давайте я дальше расскажу вам про характеристики. Вот такая вот красивая анимация загрузки встроена. И здесь у нас стоит Android 13. Чипсет, на котором работает Android, у нас здесь один и тот же с UniRC 7 Pro и UniRC 7. Все те же ядра A76, все те же 4 гигабайта оперативной памяти, 64 постоянной, 13-я версия Android. То есть по быстродействию он будет абсолютно одинаковый. Разрешение экрана здесь 1920 на 1200. Но раз здесь одинаковые чипсеты и немного отличаются органы управления, то в чем же тогда разница между UniRC 7 и 10, кроме экрана, спросите вы? И она на самом деле есть и гораздо более существенная, чем в старой линейке, когда вышел МК-32, и он по сравнению с МК-15 практически ничем не отличался, кроме экрана и измененных органов управления. Здесь же отличия более существенные. Ну, во-первых, здесь яркость самого этого экрана выше. Она здесь 2000 нит составляет. Это очень ярко, и это позволит вам в самую яркую погоду без проблем управлять самолетом. Вот лицом к лицу UniRC 7 Pro, UniRC 10 Pro, и я выкручиваю яркость на максимум. И смотрите разницу, да, ну то есть поярче здесь, ну хотя не сказать, что прям сильно отличается. Вообще у этого экрана мне показалась более естественная цветопередача, здесь немножечко в красный отдает. И в целом приятно, что очень крупный интерфейс. Вот даже обратите внимание на кнопки, давайте запустим UniGCS тот же, и вы увидите, насколько приятнее в более крупном экране это все смотреть, особенно когда далеко куда-то летишь. Помимо отличий в экранах, здесь на самом деле есть более важное отличие. Это дополнительный третий диапазон радиочастотный для связи. Его официально пока не указывают ни на сайтах, ни в спецификации, но на самом деле он здесь аппаратно присутствует и он работает. И этот диапазон 1,4 ГГц. Если мы откроем UniGCS, то в настройках передачи данных мы увидим новый пункт с новым частотным диапазоном. Вот здесь внизу настройки передачи видео, частотный диапазон. И мы видим новый пункт SAP 2 ГГц, то есть на самом деле 1,4 ГГц. Стоит отметить, что обновленный протокол связи, который использует UniRC 7 и UniRC 10, не позволяет одновременно использовать более двух частотных диапазонов. Да, строго говоря, одновременно и два не работают. Они работают по очереди, в зависимости от условий. Но одновременно выбрать, чтобы он переключался между тремя, нельзя. Вы можете выбрать либо конкретный диапазон из трех, либо любую комбинацию из двух частотных диапазонов, например, SAP 2 ГГц или SAP 5,8 ГГц. При этом вам вот такое вот предупреждение дополнительно всплывет с инструкцией по использованию этого диапазона, который говорит о том, что нужно проверить законодательство страны, чтобы использовать этот диапазон, чтобы ничего не нарушать. Это на самом деле интересно, и именно это я буду тестировать во второй части обзора. Мне прям очень интересно посмотреть, насколько проникающая способность позволит увеличить дальность, особенно по земле, потому что сейчас как раз нет возможности на дальняк слетать. А вот по земле будет хорошо видно, есть ли преимущество этого диапазона. Многие спросят, а почему 3 диапазона, а антенн всего, по сути, на один диапазон? На самом деле, так же, как и в UniRC 7, здесь 5 ГГц антенны встроены в торец,
А вот эти антенны, как я ранее говорил, они не только 2,4, но еще настроены, видимо, еще на 1,4 ГГц. То есть двухдиапазонные. Это нормальная практика, ничего в этом нет. И поэтому утыканным быть с 6 антеннами там, или даже с 4, ну как-то не очень. Поэтому они вот сделали такое решение. Я думаю, проблем с этим не будет. В остальном, по связи, что хочется сказать. Чипсет, по идее, связи, да, он абсолютно должен быть одинаковый. То есть такие параметры, как минимальная чувствительность приемника, его мощность, она совпадает с UniRC 7 Pro. Просто добавлен вот сдвиг на дополнительный другой частотный диапазон, и мы в тестах посмотрим, к чему это приведет. Ну и еще одна интересная особенность и отличие этой станции, уникальная. Я на самом деле еще ни в одной станции не видел такого функционала. Может, конечно, начали появляться у некоторых производителей. Это, вот вы обратите внимание, многие уже, наверное, обратили, что здесь указаны две батареи. 50 и 45%. Это не глюк. Здесь на самом деле два источника питания. И сделано это с той целью, чтобы обеспечить в полете горячую замену. Вот смотрите, мы открываем крышку батарейного отсека. И здесь у нас находится батарейка. Мы ее извлекаем. Но пульт продолжает работать. Вот что интересно. Смотрите, мы теперь видим, что у нас батарея вторая внешняя 0. И сейчас пульт продолжает работать на внутренней батарее. И вы можете просто либо зарядить эту батарею где-то в другом таком же пульте, либо просто поменять, купить вторую такую же батарею, если вам необходимо, и поменять ее. К слову, время работы данного пульта на максимальной яркости около 5 часов. Что в целом, конечно, не очень много. Это мы с учетом двух батарей, я вам это время говорю. Эта батарея по емкости 13400 мАч. Встроенная батарея в 2 раза меньше, там где-то 6500 мАч. То есть очень большая емкость суммарной батареи и такое вот небольшое время работы. Но, конечно, это обусловлено более крупным экраном, да плюс еще у него выше яркость. И вот я, увидев эту батарею, сразу полез в батарейный отсек UniRC 7 Pro, потому что, ну, подозрительно похожа она по размерам, а несовместимы ли они? И вы посмотрите, они одинаковые по габаритам. И, кстати, по емкости, потому что в UniRC 7 Pro емкость тоже батареи 13000 мАч, 13400, но там нету дополнительной внутренней батареи. И я подумал, вот классно, можно будет менять батареи, может у кого-то есть пульт такой, но если присмотримся, то увидим, что здесь разное количество контактов на разъеме питания. Здесь добавили дополнительные 2 контакта, видимо, для как раз таки той самой горячей замены батареи. Может быть, чтобы НСУ понимала, подключена батарея дополнительно или нет. Но в остальном интересная фишка. Логика здесь построена на том, что используется по максимуму внешняя батарея. Внутренняя держится в районе 50-60%. И когда внешняя батарея достаточно сильно разрядится, питание перейдет уже на внутреннюю батарею. И, кстати, небольшой лайфхак для тех, для кого эта аппаратура может показаться слишком тяжелой. Вы можете просто извлечь основную внешнюю батарею и таким образом облегчить пульт примерно на 450 грамм, и он будет весить уже там что-то около чуть более 2 килограммов, что уже прям довольно-таки легко держать. Конечно, пульт при этом проработает всего лишь около 1,5 часов, но если вам этого времени хватает, то почему бы и нет. Кстати, интересная особенность, если сильно разряжена внутренняя батарея, а внешняя заряжена, то после ее установки она автоматически выключенная начнет ее подзаряжать. Ну, в общем-то, давайте сейчас я еще покажу вам, как использовать крепеж для ношения этого пульта. При ношении данного пульта используется такой же ремешок, как и в UniRC 7, он абсолютно одинаковый. Мы также его на плечи надеваем. И есть 2 карабина, за которую предполагается пристегнуть вот эту многофункциональную ручку пульта. Там у него есть 2 отверстия, мы должны развернуть ручку вперед
и прикрепить его за карабин. И в целом удобно, даже, наверное, удобнее, чем в UniRC 7 Pro было, потому что там нужно было отдельные элементы пристегивать к пульту, а здесь как бы все уже встроено. И, конечно же, это крепление очень сильно помогает при эксплуатации данного пульта, потому что держать его в руках, конечно, тяжело длительное время. Он здесь прям идеально разгружает, особенно если ручка упирается в область ремня, то прям вообще замечательно, все удобно, легко его держать и вообще не замечаешь, что он такой тяжелый. Я бы сказал, что это крепление здесь намного актуальнее, чем в UniRC 7, потому что я в основном UniRC 7 не использовал крепление, я его просто держал в руках. А вот с этим пультом придется однозначно его использовать, он очень сильно облегчает эксплуатацию. И напоследок еще хотел сказать по поводу вот этой кнопки возврата домой. В чем ее неудобство? Ее можно сделать как кнопку с фиксацией, то есть по сути как тумблер двухпозиционный, нажали и он подает сигнал, допустим, максимальный. Либо momentary button, то есть нажали, отпустили, сигнал вернулся. Очевидно, что momentary для возврата домой не очень подходит, потому что по сути это как полетный режим, и он должен быть всегда активен, а не просто там нажали и непонятно в каком состоянии он все-таки летит домой, не летит. В настройках вы можете, конечно, поставить здесь нужный нам режим на эту кнопку M1, поставить ее, например, с фиксацией, но обратите внимание, она не меняет подсветку. То есть, если кнопки режимов меняют подсветку, они становятся синими, и их легко использовать, понимаешь, какой режим сейчас активен, то эта кнопка с одной подсветкой, белой, и если мы сделаем с фиксацией, мы тогда вообще запутаемся, активен сейчас режим возврата домой или нет. Поэтому мне не понравился вот этот момент, потому что кнопка есть, но вот я не понял, как ее использовать с ардупилотом правильно. Потому что как momentary она не подходит, с фиксацией она не отображает свое состояние. И ее использовать в таком виде нельзя, лучше использовать для возврата домой тогда тумблер, особенно вот этот вот торцевой. Так, наверное, это все, что я хотел сказать по внешнему виду этого пульта. Давайте еще немножко кратенько пробежимся по воздушному юниту. Так, воздушный юнит UniRC 10 Pro, он очень похож на UniRC 7 Pro. У меня, к сожалению, сейчас нет под рукой вам вот прям наглядно показать. Там просто разница минимальна. Но она есть. Этот юнит немножечко потяжелее. Давайте его сразу взвесим. Без антенн он весит 133 грамма. Чуть-чуть побольше, чем UniRC 7 Pro. И по разъемам у него здесь небольшое есть отличие. Стандартно есть два LAN-порта, LAN 1, LAN 2, то есть вы сразу можете две камеры подключить к нему, например. Также есть два UART-порта, PWM-out стандартно, S-Bus, куда же без него, и здесь еще добавили CAN. Я ознакомился с инструкцией, но так и не нашел информации конкретно, как можно использовать CAN. Возможно, это какой-то задел на будущее, для какого-то будущего устройства. В общем-то, стандартные пигтейлы на 5,8 и 2,4 ГГц. И, к сожалению, их теперь легко перепутать, потому что они все стали RPSMA, то есть и 5,8, и 2,4, и SAP 1,4 ГГц антенны. Это, кстати, сделано, наверное, потому, чтобы не было совместимости с UniRC 7 Pro, потому что у UniRC 7 Pro 2,4 ГГц антенна, она стандартная SMA со штырем. И вы эту антенну не накрутите на наземку UniRC 10. Это, видимо, дополнительно подтверждает, что хоть и внешне они одинаковы, да, но на разные частотные диапазоны. Также есть здесь разъем для обновления программного обеспечения и разъем питания. И, конечно же, этот юнит поддержит питание до 76 вольт, 18S, поэтому вы его легко можете ставить на самые большие дроны с самым большим напряжением, с бортовым напряжением. Больше, в общем-то, сказать о нем нечего. Стандартный юнит, стандартный блок, металлический корпус, радиатор. Здесь уже такая турбинка, но она и в UniRC 7 Pro появилась, то есть не простые лопасти, а именно как турбинка идет. Все сделано хорошо. Поэтому давайте сейчас в завершение подытожим, сделаем какие-то промежуточные выводы и определимся с тем, что я буду делать во второй части обзора.
Так, ну теперь давайте сделаю промежуточный какой-то вывод по этой наземной станции. Пультом у меня уже это язык не поворачивается назвать. Мне она в целом понравилась. Впечатляющий размер, впечатляющее количество органов управления, что здесь порядка 27 штук. Единственное, что стоит отметить, что мы снова опять упираемся в S-Bus, в котором всего 16 каналов, и все вот эти замечательные джойстики, кнопочки, тумблеры вы сразу не задействуете. Ну, это уже и здесь была эта проблема видна. Возможно, компании SiWi стоило бы что-то применить, какой-то свой новый протокол, какой-то разработать и добавить его поддержку в Ardupilot по X4. Я думаю, это было бы для многих актуально. Ну, через S-Bus только 16 каналов, зато у вас теперь обширный выбор, какие органы управления на каналы задействовать. Радует, что это не просто увеличенная реинкарнация UniRC 7, а здесь еще улучшили, в принципе, по всем аспектам. Я разве что технически могу придраться вот к этим вот тумблерам, потому что, ну, как-то сильно они люфтят. Мне вот не очень этот момент понравился. А в остальном, вот каждый элемент, джойстик, кнопка, крутилка, все стало, в UniRC 7 Pro было уже хорошо, лучше, чем в МК серии. А здесь стало прям вообще очень качественно, скажем так. То есть вот каждый их новый пульт, качество прям ощутимо здесь растет. Это вот ощущается и вот в этих прорезиненных боковинах, и в целом в эргономике. Кстати, несмотря на то, что он крупный и тяжелый, его достаточно удобно держать, потому что вот этот выступ, он мне нравился в UniRC 7, и здесь тоже он присутствует, он неплохо так разгружает немножечко кисть. Ну и, конечно, несмотря на вес, они по максимуму постарались сделать, улучшить эргономику, добавили вот этот кронштейн, положили в комплект ремешок. Ну и, конечно, третий частотный диапазон, SAP 1.4, я прям на него большие надежды возлагаю. Обязательно проверим именно его. Ну и, конечно же, горячая замена батареи. Это уже такая профессиональная черта. Она, может быть, далеко не всем нужна, но то, что она здесь есть, это дополнительно ее ставит на какой-то более высокий, более профессиональный уровень. Поэтому во второй части обзора я поставлю юнит от UniRC 10 на свою большую гексу, именно ту, на которой я тестировал моторы E6. И уже эту ексу мы сравним с той, с маленькой ексой, на которой у меня стоит юнит от UniRC 7 Pro. Обязательно проверим диапазон SAP 1.4, я на него большие надежды возлагаю. Сравним его с 2.4, с 5.8, а также попробуем в разных комбинациях, какая будет дальность и где будет лучше связь. Ну и сравним дополнительную дальность на одинаковых диапазонах с UniRC 7 Pro, чтобы убедиться, что здесь радиочасть в целом она плюс-минус одинаковая в этом поколении. Но вдруг там есть какие-то небольшие отличия. Что ж, ну а на этом первая часть обзора по UniRC 10 подошла к концу. Обязательно ждите, подпишитесь, если не подписаны, чтобы не пропустить вторую часть. А также у меня выйдет дополнительный обзорный ролик на UniGCS, потому что они активно дорабатывают и улучшают это приложение. Оно прям стало значительно лучше за последний год и полностью, в принципе, заменяет теперь и Q-Ground Control, и SiWi FPV, прям все в одном, очень удачно, интересно получилось. Поэтому ждите, будет интересно. Ну а это видео подошло к концу. Всем спасибо за просмотр, пока!